Всем привет! Я счастливый владелец Nissan Maxima 97-го года. 3 литра на автомате. Вот, автомат, все дела, климат. Вот. Что-то с движком то ли перегрел, то ли еще что-то с маслом. Масло на уровне. Вот. Начинает закипать. Стук. Вообще бешеный стук с движка. Прогреваюсь до температуры, начинает глохнуть. Ну, там где-то градусов до 70 прогреваешь, начинает глохнуть. Уже сколько раз пробовал, масло вообще не ест, ничего. Сейчас покажу снаружи. Вот, короче, такая беда, не знаю, что делать. То ли умерла башка, то ли повело вал, разбилось все вкладыши. Ай, заглохло что-то, блядь.